На прямому зв'язку з нами центральною студією Міністерства оборони Артур Дерев'янко. Я хочу також згадати і про один з його найбільших подвигів. Під час афганської компанії він тоді ще був лейтенантом. Знайшли і роззброїли один з найбільших караванів зі зброєю у майже шестигодинному бою, який тривав під його керівництвом, не загинув жоден солдат. Доброго дня. Ми знаємо, що ви учасник бойових дій в Афганістані і на власні очі бачили війну. Тож, з огляду на це, яка ваша реакція на події, які зараз відбуваються на Кримському півострові? Ну я учасник бойових дій не тільки в Афганістані, а також приймав участь у бойових діях в Азербайджані во время етнічного конфлікту 90-х роках. Полтора года принимал участие в боевых действиях в бывшей Югославии и видел войну, как говорится, в разных ракурсах. И со стороны миротворческого контингента видел последствия войны, гражданской войны, которая происходила в Югославии. Я вам скажу, что я с большим негодованием отношусь к тому, что деется сейчас в Крыму о том, что вошли войска непонятно какие, то есть мне непонятно, если это русские войска вошли, где опознавательные знаки, что это Россия. Сейчас, на мой взгляд, это зашли террористы непонятно какой державы русскоязычные, которые пытаются сменить власть. И я вам скажу, что это не только мое мнение, что их все вот эти вот выходки, если это выходки российской Сторони їх нужно присікати на корню. Ми нікого не просили помощі, ми ні просили вводити в нашу страну війська. Нам не нужна помощі, наші внутрішні проблеми, які є, це проблеми наші. Ми їх вирішимо самостоятельно. Що з вашої точки зору потрібно зараз робити, аби уникнути військового захоплення чи збройного конфлікту? Я не сторонник ведения боевых действий. Я не думаю, что россиянам нужна эта война в дружественной стране, такая как Украина. Я вам скажу, что сейчас должны работать политики и договариваться до того, чтобы войска были немедленно выведены. Независимо от того, как они сюда попали. Потому что если разразится этот конфликт, товарищ Путин должен понимать, что под ружье станет не 20, не 30, не 40 тысяч, а станет как минимум полтора-два миллиона украинцев, и они станут со всех уголков нашей страны, приедут как с запада, так с востока, с севера, с центральной части, и мы будем воевать за независимость своей родины. И поверьте, когда начнут приходить цинковые гробы в русские города и села я хочу увидеть товарища Путина, когда к нему приедут матеря и скажут, и спросят, что же вы делаете, почему вы идете и развязываете войну. Он должен понимать, что мы на коленях никогда не стояли и стоять не будем. У нас есть э, люди обученные, пусть это офицеры и солдаты запаса, те, которые знают, что и как делать. Прежде чем отдавать какие-то глупые приказы непонятно каким войскам, очень похожим на федералов. Э, я думаю, что товарищ Путин должен посмотреть и оглянуться немножко вокруг, что творится вокруг России, что творится у него на востоке, где у нас Китай, и вспомнить уроки Чеченской войны. Поверьте, если такой конфликт возникнет, на нашей стороне будут и грузины, и чеченцы, и молдаване. Мусульмане все крымские и не крымские. Я думаю, что у него хватит государственной мудрости не сделать этого глупого шага. Сегодня мы возвращаемся до людей, которыми Украина. Може пишатися, бо ці люди виконували безліч і миротворчих операцій. І власне саме такі люди сьогодні мають підтримувати військовослужбовців збройних сил, які нині знаходяться на півострові Крим і стоять на варті нашої батьківщини. Я вам скажу, що будучи в епіцентрі бойових дій, і це показали як війна в Чечні, так і війна в других. странах, в других регионах, когда рядом с тобой погибает твой товарищ, земляк, и ты находишься на своей территории, и ты знаешь, что ты защищаешь свою родину. Что вы зараз бы хотели сказать этим хлопцам, которые? Но я я... очень горд за тех ребят и за тех командиров, которые не переходят на сторону непонятно какой державы, они не сдают интересам нашей родины. Если они приняли присягу в Украине и живут на Украине, они должны четко понимать, что за ними эта страна. И я хочу этим ребятам, которые не поддаются на провокации, первое, что сказать, что мы, офицеры солдаты запаса, готовы в любую минуту прийти им на помощь. Я горд за то, что они не поддаются этим провокациям и прошу их не поддаваться на провокации. Ребятам в Крыму хочу пожелать самое главное здоровья, стойкости и Должны понимать, что за ними страна, у которой 45 миллионов жителей. Ні, 200, ні 300 тисяч, а 45 мільйонів. На дьомкак і как і чим їх захистити. Повірте, дякую вам за розмову, Артур Валентинович. Я хочу нагадати, що щойно ми мали розмову із Артуром Валентиновичем Дерев'янком. Ми надалі продовжуватимемо розмови з людьми, які є гордістю збройних сил України. Ми намагатимемося отримати від них коментар на підтримку військовослужбовців, які нині перебувають на території. территории эпиоострова Крым.